Вчера у Национального банка произошло, на мой взгляд, то действие, которое не должно было происходить. Э -э, определенные сотрудники милиции приняли решение не дать поставить палатки мирным митингующим. Я сегодня э -э, высказался и сказал, что если люди собираются мирно, без оружия и хотят высказать свою точку зрения, имеют на это полное право, предусмотренное Конституцией. В данном случае митингующие мирно разместились здесь, стояли под снегом, под дождем. И не было оснований для того, чтобы применять силу по отношению к единовущим. Министр внутренних дел Арсен Аваков, приехал сюда вчера в 11 вечера и был до половины второго ночи. Общался с людьми. После этого он принял решение отстранить от работы, уволить начальника Печерского отдела милиции, а также создать комиссию, которую возглавляет Екатерина Зуладзе, первый заместитель министра, и не уходят, в том числе пригласили меня. Поэтому на это заседание этой комиссии было принято решение сейчас опросить всех людей, кто вчера пострадал. Причем мы решили не делать так, чтобы люди приходили в министерство или в райотделы и так далее. Сотрудники милиции выехали сюда, поставили столы и принимают заявления граждан жалобами о том, что кого ударили и что у кого пропало вчера после этой всех ситуаций. Это, я считаю, мы делаем милицию с европейским лицом. Поэтому да, нам придется еще немало времени, потому что чтобы объяснять сотрудникам милиции и среднему звену руководящему, что не нужно реагировать по нечеловеческим методам в отношении своих собственных граждан. Поэтому на сегодняшний день в рамках работы данной комиссии будет определено, кто конкретно принял решение решать гражданам здесь вчера митинговать. Могу также сказать, что у нас и президент, и Верховная Рада новая, и все руководители страны на сегодняшний день они стали на свое место благодаря тому, что люди вышли отстаивать свои права. Но мы не должны доводить до таких ситуаций, чтобы люди брали в руки уже камни, брали в руки бутылки с сжигательной смесью и так далее. Власть должна уметь общаться с людьми. Все. Есть комитет Верховной Рады по банкам, банковской деятельности, и я так сказать, хотел бы видеть здесь членов этого комитета, чтобы они выслушивали то, что я сейчас выслушиваю, хотя я, допустим, в Верховной Раде занимаюсь вопросами работы другого немножко направления. Вот так. Люди кажут, что сюда сейчас часто приходят провокаторы, которые намагаются поднимать какие-то сенсационные вопросы. Что будет тут и обеспечено безопасно? на сегодняшний день, ввиду того, что вчера было столкновение, значит, то сегодня, как видите, здесь сотрудников милиции ограниченное количество. Но здесь рядышком за соседних дворах есть достаточное количество сотрудников милиции, которые предпримет необходимые действия в случае, если кто-то попытается здесь строить драку. Проведено большое количество. Мы не давали <просу> <Мы не давайте. просу> э -э Да, в НБУ. На МЭТ стоять нельзя, это не на МЭТ было. Давайте, давайте я, скажу точно, на садовый ТЭР, который просматривался нас.

И в принципе это сегодня напоминаю. людей, которые пришли с этими Преполе... целями, идентифицировать очень просто. И, расширяется... расширяется... Я был с вот, бы, вот, бы, бы, и так, так далее, они стояли в сторонке. Бухгатерами... Цензурными, цензурными цензурными? конечно, в том числе. В таком... То есть, а они, забросали... они... выходили, как, как они в этой национальной гвардии, он подставил ногу под...